Любишь животных? А диких животных любишь? У меня тут есть кое-кто. Ты такого в жизни не видел. Будешь ухаживать за ним, кормить, поить. Держи ключ. Смотрите-ка, звезда Кентукки. Че уставилась? А ты че уставился? Ты живешь в мотеле? Это временно, пока все не наладится. Эй, не трогай ее! А то что? Как умерла твоя мама? Я не должен о ней говорить. Ты запрятал печаль глубоко. Но ее место в сердце. Пусть она поднимется и выйдет. Послушай, Секстина, я знаю, где есть тигр. Господи, Боже правый. Как думаешь, зверям нравится сидеть в клетках? Кого интересует их мнение? Если бы в клетке было заперто большое прекрасное животное, вы бы его выпустили. Это не наш тигр. Мы должны его спасти. Я смотрю, с ней не соскучишься. Да, сэр. Подружка твоя. Какой идиот! Этого мальчика гложет печаль. А ты злюка. Вот Господь и свел вас вместе. Думаю, она пророчится. Возможно. Хотела бы я увидеть, как этот тигр вырвется на волю. Я выпущу его. Только ради тебя. Никто тебя не спасет. Ты должен спасти себя сам.